Ну, дивіться, умовно кажучи, еще 20 років тому солнечник на Західній Украине майже не съели. И зараз не треба. И зараз не треба. Ну, а зараз мы бачимо, что все основные заводы находятся там и еще ще Ну, Так как люди у нас имеют мало фантазий, к сожалению. Они просто делают то, что кто-то другой сделал. Если они смотрят, что как будто хорошо от того, что у него масло завод, что они делают? Строят Надо за забор, забор поставить. Но смотрите, у нас сегодня мощность переработки масличных культур всех 22 миллиона тонн. Производим мы где-то 20. Сейчас еще строится 11 маслоэкстракционных заводов. Потенциала производить больше масличных культур у нас нет. Ну, смотрите, все опыты с подсолнечником, которые я вижу в Украине, западной, это полностью провальная история. Ну, какой-то сухой год, как только когда он попадается, это нормальная история. Проскакивает. Когда это нормальный год обычный, ну это хана. Хворобы Но... шкидники. Хворобы. Хворобы. все просто убивают. Ну, что вы думаете, закончится эта история с з... тем, что зараз Захарина Украина претворяется на алийный Донбасс. Ну, то есть, все забудут. Ой, все не забуд... дай бог, сплюньте, пожалуйста, не надо. Ни алийный Донбасс, никакой Донбасс. Какой алийный Донбасс? Вообще, о чем вы говорите?